На опушке трава по колено, За приголком струится река. Сыроглазая девушка Лена Полюбила весной из рука. Зацветал белый цвет у локации, Вел свой клип журавлиный вожак, Как девчонки заветно признаться. Николай Алексеевич, как? Заливается щеки багрянцем, Голова как пенящим хмелю, Я хочу вам сегодня признаться, Я люблю вас, вот честно, люблю. Мне не нужно ни денег, ни злата, не боюсь ни погоды и зла. И когда я ползу по канату, или прыгаю через козла, я люблю ваши сильные руки. Я люблю ваш костюм агидас, и даст, И свиста очень громкие звуки, что во рту постоянно у вас. Вы, жена, но не надо стесняться. Словно бабочка бьюсь по стеклу. Я готов сейчас вам отдаться. Хоть на мата, хоть так, на полу. В этот день не успел похмелиться. Николаевич ответил ей, нет, я учитель а ты ученица, Если хочешь, то делай меня. Остальное с тобой неэтично. Вот тебе крест, не могу видеть, вот тебе полгода. Отлично, ты ж пойдешь, придешь я питал. Зашатались спортзальные стены, и по небесам белый свет. Зарыдал несчастная Лена, я люблю вас, а вы мне, Я люблю вас, а вы мне отлично, я люблю вас. А вы мне, блядь, я ведь сердце открыл, вам лично, мне нечего больше сказать. И ушла. Все во времени Лена будто воды слияния рек. И сегодня Визулина Лена. Депутат и большой человек. А вдруг потерялся из вида только думский простой депутат? В своей юности помнит один виде, и не лет, не вар.